Всем привет, друзья! Простите, что я записывал давно ролики. Были проблемы. У меня был очень сильный хронический насморк. Сегодня мы будем играть в метель с первую главу. Пока что в первую, потом будем играть во вторую и... Hey everyone, get ready to jump into the exciting world of Nextbots in Playground Mod. Короче, сегодня мы сейчас попробуем пройти первую часть. Немного затянулось. Первую главу Возвращаться домой ночью. стало нам что... Видите, нам надо взять сначала отмычку. Это потому что я говорю. Нужно выбираться отсюда. Я просто перезаписать, что это так не работает. Надо смотреть. Здесь может это лес. Тоже хорошо, а он понадобится в дальнейшем. Когда мы найдем молоток, да. Ну, молоток я уже нашел, и поэтому сейчас нам надо открыть ключик быстренько вот это. И взять... Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Еще надо скрыть все улики, чтобы он не понял, что он вылезал из клетки. Например, вот разбитое стекло он не может заметить. То есть это буквально... Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кстати, пока он здесь, мне надо открыть дверь, даже с помощью отвычки, видите? Видимо, показалось. Когда он идет, видите, почему-то она открывается. Не потому что, типа, он нас поймает, а потому что все реально открывается. Теперь надо ставить управление, видите, мы же скотчем заклеили. Вот, теперь мы можем включить панель управления. Угу. Давайте прочитаем теперь код. Вот, меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. Сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Пришел какой-то псих и закрыл меня. Ладно, тут еще написано про ту самую пароль. Это север, запад, восток и юг. Ладно, давайте сделаем это намного проще. Север. Не, я в этом не разбираюсь, блядь. Ладно. Так, теперь мы можем открыть дверь с электронным замком. Смотрите, волторизм цеп. Дальше это не знаю, как проходить. Вот, волторизм. А это что? Нет. Блин. Походу реально это было. Дело. А это куда? Я не знаю. Реально оказывается. Ты быстрее закрываем. Хорошо, оказывается, типа ручка, куда еще не кладется ручка? Так, погоди-ка. Или это просто отказ без болтореза? Что-то здесь не так. Не знаю. Это випелка. А зачем випелка по металлу? Видимо, показалось. Странно, ладно. Блин. Это я одного не понял. Это по металлу. Не знаю, блин. Может, это? Здесь я еще реально, зачем-то вот как-то, не знаю. Так, здесь кирки. А, что я видел.
что-то подобное. А вот, да. Так, где-то должно быть еще что-то, я уверен. К примеру, когда сейчас блин. В принципе, можно было бы использовать какой-нибудь типа подкаски. Не кажется, или это... Это маска кролика, что ли? Ну как я ее получу? Для этого нужно было как-нибудь. Наверное, что это? О, бежал. А, не знаю, зачем он, да. Что? А, все-таки стоп, подождите. Я, куда ты идешь? Чего он нужен? Странно. Глаза. Как ты, да? Ты что? Ну сколько? Тупо. Значит, так, прямо сюда. Сейчас сюда. Все. Понял такое? Твою же мать. Блин, я думал, то, что ты не сдашь шум. Ты уже накрываешь. Я потом... Какой-то кровавый труп, черт возьми. Мать божья. Ты что, ты самый Макс? Это что за коробочка? Ну, я думаю, бля, с коробку с припасами. Так, Почему? погоди-ка. Я думаю, это просто коробка. У нас все равно еще посмотреть. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Как я понял, пилка есть. Пилка металла, зачем? Реально тут какая-то отвертка. Походу понял для чего, но походу знаю. Видите? Это что? Рычаг. Нет, походу это самый Макс. Да и походу это концовка. Чего уже подлетел? Как я это сделаю? А, точно! Так, нужно засов, чтобы он же типа даже скорее всего так. Нужно засов сюда. Лифт. Нет питания. Питание. Ток. Типа если мы что-то неправильно сделаем, то... Ну, вот он, да. Вот так. Подождите. Твою же мать. Так. Это работает. Мы сейчас пройдем. Это
Первый километр. Давай, давай, быстрее. Второй походу завтра. Открывай дверь. Давай. Ну, так. Закон же не сможет так вот перейти, нет? Может? Где ты, черт возьми? Это реально. Нет, подожди. Чуть подклеится. Это концовка. Стоп, ты что? Ладно. Конечно, выход. Я обнаружила одну жертву. Помогите ей выбраться. Походу, в следующей главе будет. Я видел, сам эти главы. Я слышал. И что, это вторая часть была не по сюжету, она четвертая. Не по сюжету, если по сюжету, то она вторая. Это она четвертая. Ладно, мы прошли одну из консолей. Ну, давайте всем пока, заканчиваю запись. Вот такой мой всем остановить. Всем пока.